давайте посмотрим, как ужасно живет собака, которую не заводят в дом, которая ест кашу. Представляете, уличная собака кашу ест. Какой кошмар. Буся! Буся! А кто это? Буська! Буся! Буська, ты где уже морду свою вымазала? Ну что это такое, Буська? Какая ты несчастная, господи, Буся, как же ж тебе издеваются над тобой? Да, ну дай лапу. Достанешь? Дай лапу. Дай лапу. Ну, дай лапу, достанешь сюда? Достанешь, Буська. Какая ты бедная несчастная, да скажи, как мне плохо. Это уличная собака, это не домашняя. Всю жизнь у нас были уличные собаки, никого в дом не заводили. Не, нашлись, блядь, защитники, зоозащитники. Ай, Буська.